Всем доброго раннего утра, дорогие друзья. Насколько вы знаете, испокон веков волосы считались защитой женщины. У народов Востока волосы не только защитой женщины считались, они считались честью женщины. И если хотели опозорить женщину за блуд, за недостойную жизнь, то срезали ей волосы. Если помните, после окончания войны женщинам, которые сотрудничали с немецкими оккупантами, в частности в Европе, срезали волосы и брили голову наголо и, в общем, унижали их всячески, показывая их ненависть к этим женщинам, считая их предательницами. У кого какое отношение, в принципе, это личное дело каждого, но это факты истории. Так вот, волосы женщины были ее защитой. За волосами особенный уход был нужен. Это настолько было реальностью, настолько считалось действительным, что бояре, цари, князья, императоры и прочие властимущие не всем доверяли расчесывать свои волосы, не всем доверяли свою одежду, на которых могли остаться волосы. Считалось, что через волосы можно навести порчу и прочее, прочее. В принципе, они правы. Есть очень много разновидностей порч, когда нужно просто достать волосы человека, перемешать с чем-то и кинуть, например, в реку. Да? Если сделать такой с женщиной, то у нее доля испортится, она станет несчастной, испоганится ее жизнь и так далее. Очень много поверий связано с волосами. В древние времена волосы нельзя было выкидывать. Если расчесывались и выходили волосы, иногда клочками бывал такой период у женщин есть, когда волосы меняются и очень много начинает выходить, то есть остается на расческе много волос, то их сжигали. Потому что говорили, что если волосы выкидывать в мусорку и прочее, прочее, то ты выкидываешь свою долю, свою энергию, жизненную силу, и тем самым себя обессиливаешь. Была такая традиция. Если женщина боялась глаза, или если женщина чувствовала себя плохо, или было у нее недомогание и прочее, она расчесывала волосы, говорила какие-то заклинания, после сжигала волосы, и это снималось. То есть таким образом можно снять легкий сглаз, какое-то не очень хорошее слово, недобрый взгляд и так далее, и так далее. Но в то же самое время можно обновить свою энергетику. Перед вами мои волосы. Так вот, я сейчас вам покажу на основе таких традиций древних, да. Вы знаете, что я очень многое воссоздаю на основе древних традиций, поскольку, естественно, понятно, что не доходит до нас те заговоры, те ритуалы, которые делали. Многие дошли, но много-много тысяч не дошло и осталось. И поскольку они обладают огромной силой, то именно поэтому и получается, что основано на древних традициях. И, может быть, на подсознательном уровне нам дается восстанавливать даже именно в исконном, в том виде, в котором она была на самом деле. Потому что если человеку дано ясновидеть, если человеку дано вычитывать информацию с людей, то ему наверняка дано вычитывать информацию из древних пластов, скажем так, информационных оставшихся, да, на подсознательном уровне получать вот эти ритуалы, которые я считаю, что я восстанавливаю по традиции, а может быть, они именно в том, точно в таком же виде, как в котором были, даются мне. Я не могу это утверждать, потому что нет свидетелей, чтобы они это, скажем, подтвердили. Но то, что они работают, уже говорит о том, что некая сила передает подсознательно людям для того, чтобы они пользовались этим. Так вот, как можно снять с себя определенный сглаз, какие-то такие мелкие неурядицы. Может быть, вы чувствуете недомогание, головные боли, головокружение. Может быть, вы вышли, знаете, в красивом наряде, после этого пришли домой, и вам нехорошо, у вас дела не так пошли. Очень может быть, что это сглаз. Конечно, сильные порчи вы не снимете сами, это понятное дело. Тут нужен профессионал. Но
такие вещи, которые, ну, скажем так, под силу вам, вы способны снять с себя, то есть успокоить, обновить свою энергию, убрать вот то, что вам в данный момент мешает жить. Вам нужно будет, расчесывая волосы, 7 раз это прочитать. Итак, чешу, расчешу, черноту снимаю, себя очищаю, с глаз я убираю, всякую скверну в одно собираю. Прочитаю второй раз, 7 раз не буду читать, поскольку вы знаете, что у меня времени нет столько раз читать, но я говорю, сколько раз нужно. Чешу, расчешу, черноту снимаю, себя очищаю, с глаз я убираю, всякую скверну в одно собираю. После того, как вы 7 раз это сказали, далее берете волосы в руки, вот так вот, сколько вы собрали с расчески. Всякую скверну я с себя снимаю, в кучу собираю и в огне сжигаю. Сожгите в огне. Если не получится сразу, поскольку волосы очень непросто горят, берите спичку, сожгите. Свечу лучше белую взять. Постарайтесь, чтобы все волосы сгорели. Пока горят, говорите: гори черный глаз, гори зависть и злоба, себя снимаю, огню отдаю, очищаю, обновляюсь. Гори черный глаз, гори зависть и злоба, себя снимаю, огню отдаю, очищаю, обновляюсь. И вот когда она уже практически сгорела, в конце уже говорить немножко по-другому. Себя сняла, огню отдала, очистилась, обновилась. Себя сняла, огню отдала, очистилась, обновилась. Себя сняла, огню отдала, очистилась, обновилась. Да будет так. Вот этот ритуал вам поможет снять с глаз плохое самочувствие. Когда вы почувствовали, что вы вышли на улицу, вернулись, и как-то вам не очень хорошо. Если вы чувствуете, что какое-то влияние со стороны было оказано, какая-то ненависть, какая-то зависть, какой-то тяжелый взгляд на вашу сторону и так далее, после этого вам стало плохо. Уже описала, какие симптомы могут быть, да? Недомогание, плохое самочувствие, дела не так пошли, человек должен был позвонить, не позвонил и так далее. И вы можете это снять вот таким образом. После того, как вы это сняли, вот этот сожженный волос можете просто выкинуть. Он уже не представляет из себя ничего, поскольку то, что вы начитали, сошло на волос и вышло. Пользуйтесь на здоровье. Дарю всем.